Заборе. Это тоже все на заборе. Поэтому давайте без доказательств. Мы принесли с собой на встречу предминистров документов. А вы слова. Ребята, я хочу Да, я это да, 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 да. да. достаточно. У нас есть аргументы, у людей, у у людей только слова. слова. Поэтому не слова не ваши не красивые не должны закончиться. Как же? Так дайте хоть один документ. То, что проплачивали электроэнергию, есть счета платежки. Вы можете возразить, вроде бы. То, что началось, э, началось эфирное вещание, оборудование, которое нужно было перекодировать в продолжительное время, а оно начало вещание сразу, моментально. Значит, кто дал эти коды? Вы дали эти коды. Только вы имели к ним доступ. Больше никто не имел доступа. Да при чем здесь торт? Так это есть факты. А у вас что? А у вас что? Можно посмотреть по справке эфирной, когда был какой эфир. И это вот будет достаточно для того, чтобы открыть уголовное дело производства. А вы, вы что говорите, я не знаю. Какие украинцы? Да, развлекательные, спортивные, музычку, М1. Да это стыдно даже, да это стыдно за наши деньги, за тех людей, которые наши братья уже погибли. Вы вещаете. Я бы вообще на вашем месте даже сюда не подходил. Профанация с врачом горой ну, вызывает у ну, всех, кто имеет техническое, имеет, у всех, кто имеет техническое образование, она вызывает ну, возмущение. Состоит она в том, что когда разрабатывалась э, и проектировалась высота в 230 антенны то, наверное, ученые советские на тот момент умели считать, умели работать для того, чтобы обеспечивать покрытие. Ту антенну, которую вы прилепили на водонапорную башню, перед самым визитом премьер-министра была прилеплена именно в честь этого визита. Покрывает она ближайшие два квартала, из которых выселили люди, потому что там были боевые Покрывает она больше, второй больше, во какая-то антенна поэтому людей погнали на минные поля, срочно ответили в и когда, и когда директор Донецкого филиала обратился к генеральному директору концерна Певнюку письменно с просьбой как-то отметить людей, которые принимали в этом участие, он получил отказ. Отказали.